Всем хей, ёшки, ребятки. С вами я, Хорышик. Сегодня играем в метель ебатель. Так, хеюшки. Ладно, но если одну букву изменить, получится анал. Точнее, две. Л там, а эти, ну, короче, поменять местами Л и Н. Получится то, что я уже говорил, короче. Я играл в самые бета-версии, сейчас играю вот это вот. Ага. Я уже не помню. Но там был пароль 1.9.7. А сейчас не знаю, может пароль поменялся. Ну точно. Тут цифры какие-то появились. Странно. Ну если так. Твою же мать. Какого черта? Я приходил уже. Так, ставим. Времени до хера, можно еще потверкать. Ладно, все. ГГ срется, надо возвращаться. А она... Ой, Алла, что ты такой ссыковый, а? О, так в смысле, я ж не... эту маску не доставала. Откуда? Она же секретная. Что-то здесь не так. О, маньяка нету. А где маньяк? Маньяк вон там стоит. Показалось. Иди отсюда, показалка. Заебал меня. Так. 1, 6, 4, 7. 1, 6, 4, 7. Подожди, что еще раз? 1, 6, 4, 7. Кто там у меня орет, как идиот, блядь? Тут что? О, отвертка. Болтореза. Глаз дадёра. Какая-то хуйня. Какая чёрта? Теперь закрыть это, убрать. Да заткнись ты, блядь, я только видео начал по новой снимать. Я начал только снимать новое видео. То не загрузилось, больше 15 минут было. А надо аккаунт подтверждать. Капут, снимаешь целый день видео, там, часа 4. Потом обрезаешь интересные фрагменты и все. Ты ютубер. Блядь, тут все фрагменты интересные. Иди ты в жопу. Метель вся интересная. Это надо аккаунт подтверждать, блядь, чтобы это видео больше 15 минут. А мне это хуям не сдалось. Либо сейчас очень удобно шортсами делать. Шортсами? Как я тебе из вот этого видео вертикального сделаю шортс? Легко. Блядь, давай. Просто вырезаешь интересные фрагменты и загружаешь в шоп. Опять капкут скачивать? Я не хочу, это говно, а не программа. Почему? Это говнище голимое. Нету нормальных программ, ну капкут это говнище. Сука. Лучше капкута, на телефоне ничего нет, а компьютера у тебя тоже нет. Ну блять. Я не буду монтировать там. А где? Не монтировать, просто так будет? Ну блять, ну типа нахуя. Охуенный. Ну я чуть убрался, если скажешь. Ну ты чуть убрался, ты нихуя не убрался. У меня сейчас маньяк что-то делает, блядь. Что ты мне принес? Скажи пожаже. Ну пожаже. Бля, ты мразь. О, кстати, так маньяка не видно. Да блядь. Да нахуя? Видимо, похуялась. Косметичку эту трогать не буду, это слишком сложно. Закинь шкафчик и все. Не буду Я знаю, где он появился. Ну, конечно. Конечно. Какой? Конечно. Большой, мелкий.
О, а чё тут? Анала не... Ой, Алана не видно, блядь. Иди сюда. Иди нахуй, долбоёб. Чё ты меня смотришь? Да, нападай, давай, нападай, смелый, давай, нападай. Ой, блядь, что-то я смелым оказался. Пока. Бай-бай, бай-бай. Я Сигма, пока. Я Сигма, слушай, Я я Сигма, Сигма. Я Сигма. Потому что Денис туда плюнул. Ля-ля-ля. Я Сигма крутой, я Сигма, Сигма, Сигма. Сигма крутой, я не буду никому помогать. Иди ты в жопу. Я открою тебя, а дальше сама. Я Сигма крутой, я Сигма, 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 я Сигма крутой. Хоть бы YouTube это видео не заблокировал нахуй. Ну, короче, я это прошел. Всем бай-бай.